Сердце стучит все тише. Нету причин часто для сердца стучать. Мысли молчат все громче, будто в коробочке эхо и без ключа. Солнечный свет, он февраля боится, греет, как из-за угла, робко, молчком. Блеклый рассвет, выстиранный дождями, голые ветви кустов, иглы торчком. Ветер нордост в трубах минора воет. Может быть, Бог не выдаст, свинья не съест. Я, как на пост, ухом к двери поближе. Жду, что весна в мой забредет подъезд.